Друзья, всем привет, с вами Будда Гришна. Иноагент Галкин поделился новым фото, и чем вызвал шквал негодования, смеха, ну и, конечно, восхищения, восторженного восхищения от, таких же убегантов, как он и Пугачева. Дело все в том, что он себя омолодил с помощью разных фильтров, и это настолько стало заметно. В комментариях пишут, какой же молодой человек, какой завидный жених и так далее. Вы знаете, обычно девушки прибегают к такого рода манипуляциям для того, чтобы как-то подчеркнуть какие-то свои достоинства, убрать какие-то, может быть, недостатки, какие есть с их точки зрения, потому что я всегда выступал и выступаю за естественную красоту. Но дело все в том, что, ну, кому-то хочется иногда что-то там подправить, еще что-то. Но девушки. Но иноагент Галкин, чтобы это делал, да сейчас, собственно говоря, когда жена прилетела с детьми с Кипра специально в Америку для того, чтобы быть рядом с ним. Сейчас, вы знаете, он в Канаде, встает на колени перед зрителями, так хочет, так сказать, остаться. И задались вопросом, для чего же Галкин это делает? Для чего ему с помощью каких-то специальных приложений, специальных средств приукрашивать свое лицо, замазывать морщинки и так далее? Мне же, вы знаете, что довольно сложно, скажем так, дается мне все, исходя из моего заболевания, с которым я борюсь уже 13 лет, но при этом моя глубокая убежденность за последние буквально 2 месяца после начала приема вот этого, значит, препарата под названием синтезит, могу сказать, что у меня выносливость просто кратно увеличилась. Снимаю каждый день. Вот он так выглядит. Снимаю реально каждый день. Энергии столько, что с утра начинаешь, так сказать, когда прям только просыпаешься, хочется что-то делать, бежать. Но я обычно, когда бегал с утра, я уже в этот день не снимал, потому что для меня это было довольно сложно. Сейчас могу сказать, что в принципе мы знаем, что ходьба в лесу, в лесопарковой зоне, рядом с лесом, она очень восстанавливает, придает сил тоже, как и бег, собственно говоря. Но, друзья, если нет сил вообще подняться, если нет сил в принципе дойти до какого-то парка, до леса, до тем более доехать до манежа или там тренажерного зала или еще где-то, то место, где можно получить энергию, хочу вам посоветовать попробовать минерал синтезит, который является естественным источником сил и, собственно говоря, разработан и создан на основе естественных природных процессов, которые, собственно говоря, тысячелетиями уже существуют. Более 400 в соцсетях отзывов я насчитал примерно, ну, где-то 400, чуть даже больше отзывов о применении. Значит, и он производится в России, в США, в Словении, по всему миру. Изотопное соотношение такое, которого нет в Солнечной системе. Можно сказать громкие слова. Но вот я на себе проверил. Я впервые за все время стал ходить каждый день. То есть часы ставят определенное количество шагов. Например, на сегодня 8200. Ты выходишь, и вот час 20 я гуляю практически каждый день. Не практически, а каждый день, каждый вечер. Просто количество шагов разное. При этом ты еще и бегаешь, занимаешься спортом, ходишь в тренажерный зал, в бассейн, занимаешься йогой. И даже сейчас, когда я говорю, для меня это была всегда огромная сложность, потому что мне нужно было принять много таблеток для того, чтобы стоять говорить, когда сзади бегают люди, обращают на тебя внимание. Все это вызывает повышенный стресс, как следствие ухудшения состояния. Но сейчас я стою с вами, разговариваю, и при этом, принимая его, я стал реально пить меньше препаратов. Конкор я уменьшил до минимальной дозы 2,5, при том, что давление у меня не стало повышаться. Наверное, потому что стало больше энергии, я стал ходить каждый день. И сейчас тоже я стою здесь, приняв совершенно микроскопическую дозу своего препарата. И, собственно говоря, справа работает какой-то тут тракторишка, готовится к соревнованиям. Людей очень много. Там играют в футбол, ты бежишь мимо людей. Все это вызывало у меня реакцию, скажем так, да, повышение судорожности. При этом ничего этого я не чувствую, наверное, потому что больше энергии, больше как-то выносливости какой-то, не знаю, друзья. Поэтому рекомендую попробовать. Значит, друзья, ссылочка будет внизу.
в закрепленном комментарии в описании к видео также есть промокод Будда300. Если вы надумаете позвонить и решите приобрести, сообщайте Будда300, вам будет приятная скидка 300 рублей. Еще раз повторюсь, реально, вот я говорю за себя, так как я это чувствую, это биологически активная добавка, не является лекарственным препаратом. Ну, во-первых, конечно, очень много сейчас выходит видео о том, что он ужасно выглядит, о том, что он сдал, а это так и есть. С утра он, очевидно, припухший после того, как вечером, значит, пьет газировку. И здесь я думаю, что он решил прибегнуть к такого рода манипуляциям. Еще, может быть, и почему. Почему Пугачева полетела туда? Полетела в прямом смысле переносном этого слова. С детьми, с Кипра. Никогда такого не было. Он сюда уезжал на концерт и приезжал спокойно потом к ней. Ну, наверное, потому что она почувствовала, что, собственно говоря, уже ситуация меняется. Она становится все более, скажем, старше и старше, а он, в общем-то, остается таким же в определенной степени. И здесь пишут, наверное, ищет новую бабушку. А кто-то написал в комментариях, наверное, он, значит, немым образом обратился: ищу новую бабушку. Имеется в виду, что омолодил себя. Для чего? Для кого? Нет, ну, может быть, и не бабушку, может быть, и Байдена. Тут все зависит от цвета неба, что называется, да. В этом смысле так в отношении на агента Галкина это и не стало понятно до конца. Может быть, кому-то и стало. Но момент довольно интересный на самом деле. Тут можно, конечно, с сарказмом отнестись. Вы знаете, когда человек такого возраста фактически имеет отношение с человеком возраста, в котором находится Пугачева, а вы видели ее на набережной на Кипре, она, кто-то даже написал в комментариях, может быть, думает, что она в России идет, одинокая пожилая женщина, ну, скажем прямо, да, и все-таки он, ну, довольно молодой человек-то, в принципе. Понятно, что здесь, ну, все понимают, мне кажется, правильно? И, естественно, учитывая его повадки, учитывая его некие наклонности, конечно, он будет использовать определенные фильтры, ну, вот как женщины это делают, еще раз скажу. Потому что, ну, он сам, в принципе, как бы, да даже не по моему мнению, по мнению многих людей, это и публично озвучивалось у нас на телевидении, недалеко ушел от этого. Недалеко ушел. Поэтому для него это некая свобода, свобода в том числе и в этом смысле. Поэтому он в поиске, он ищет. Обычно одинокая девушка, например, выкладывает фото, как-то себя пытается подретушировать, выставить, для чего? Выставить в более выгодном свете. Ну, хочет познакомиться, хочет встретить, хочет общения, хочет еще что-то, хочет себе нравиться. Ну, себе нравится для чего? Чтобы быть в себе более уверенной, скажем так, да, и встретить более достойного человека. Здесь все то же самое. Здесь то же самое. Поэтому я согласен с теми, кто написал в комментариях, что ищу новую бабушку. Ну, вопрос, конечно, бабушку ли, но тем не менее. Вот сам концепт, мне кажется, он в этой плоскости и лежит. Друзья, что вы думаете на сей счет? Пишите в комментариях. С вами был Будда Гришна. Подписывайтесь на канал, кому интересно. Если вам нравится то, что я делаю, можете поддержать канал Будда Гришна. Ссылочка в закрепленном комментарии в описании к видео. Друзья, в свете блокировок, замедления, YouTube непонятно, будет он дальше работать или нет. Еще раз повторюсь, приглашаю вас на теперь уже основной свой канал Будда Гришна новости в Telegram. Вчера вышло там видео про орешник, позавчера про изменение ядерной доктрины, до этого вот это разрешение бить вглубь страны. Видео о политике. Там ссылочка будет на видео здесь внизу. Друзья, переходите, смотрите, обязательно подписывайтесь. Полный разбор геополитической обстановки. Значит, новости 24/7, многие с моими комментариями. Мои какие-то личные фото и видео. Также там внизу, друзья, ссылочка на ВКонтакте, Рутюб. Пишитесь обязательно везде, чтобы мы не потерялись. Ну и политику, кто хочет смотреть более серьезные видео. Успехов, здоровья, друзья. Всем пока. До встречи.